Ты знаешь, кто я? Ну, как самого Марыша не знать? Знаешь меня? Ты хочешь все и сразу? И чем К занимаюсь? сожалению, да. Конкурент мой. Тогда вам всем ясно, что я должен делать. Через 2 часа летишь в Россию. Рядом с финской границей будет ждать наш товар. Твое дело – проконтролировать передачу и познакомиться с русской стороной. Значит, нас в живых не оставят. Кончат, как только разгрузим машину. За что тебя? Я внедренный агент ФСКН, и походу меня раскрыли. Ты хорошо стреляешь? Только так у нас есть шансы. Красный отправил меня в Россию, чтобы грохнуть. Хотел тебя чужими руками убрать. Надо же, вот сволочь. Есть план. Тебе точно не понравится. Твоя идея была внедрить Алексея. И что за серб пытается его убить? Ты отправляешься в Сербию, поищешь ответы на свои вопросы и порешаешь мой. Это будет самая страшная бойня в твоей жизни. На Мараша и его людей официально открыть сезон охоты. Передай своему боссу, что я иду за ответами. Это ты, Марш? Niko neće